Здравствуйте! Сегодня я хочу рассказать о своем чудесном в кавычки станке для вышивания от фирмы Дубко. Он трансформируется диванно-напольный. Ну, вот ужасно в нем разочарована, сейчас расскажу почему. Я очень долго выбирала на сайтах станки и остановилась на фирме Дубко, потому что только один был отзыв негативный, что он складывается сам по себе. Все остальные отзывы были положительные. Вот мне достался точно такой же станок. Когда он стоит без дела, барашки раскручиваются, и вот он деформирует положение. Еще большой минус при поворачивании на изнаночную сторону, для того, чтобы закрепить ниточку, он ужасно скрипит. И вот одно-два поворачивания приводит к тому, что барашки раскручиваются, и нужно их разъезжаются в разные стороны. Вот, их нужно постоянно, каждые 5 минут подкручивать. Чуть сильнее подкрутишь, туго поворачивается, но тут же, буквально вот через минуту, он опять весь шатки, валки. Ну, это ужас какой-то. Эта работа у меня натянута уже год, и я ее никак не могу вышить, потому что этот скрип и постоянное поворачивание ужасно напрягают. Спасибо за внимание.